Андрей? Кстати, тебе понравился этот день? Очень. Я думаю, мы можем угадать, почему. Но он только начинается. Только начинается. Радость только расцветает. И мы очень рады с Андреем, с Марьяной. И рады, что вы все могли сегодня. Andrey, 2 years ago when Denis and I were getting married, you gave me some really good marriage advice, even though you weren't married at the time. But you drew out a little triangle for me, and you put Denis and I at the bottom two corners and God on top, and you said that as we draw nearer to God, then we would naturally draw closer to each other. That was really solid advice, so I'm throwing it right back at you. Do the same. That's something that you'll learn really quickly in your marriage. На всяком месте, во всякое время, если вы будете прежде всего искать Бога, вы будете иметь благословение в вашей жизни. Поэтому, Марьяна, ты его всегда старайся подтягивать, а он должен тебя подтягивать. И тогда у вас будет все хорошо. Just another guy trying to live an American dream. Я знаю Андрея где-то 16 лет. Первый раз я когда познакомился с Андреем, I didn't like him. He wasn't a good guy. Но я думаю, 10 минут, как только мы начали разговаривать, сразу там мы были лучшие друзья. И сейчас уже 16 лет было, и он из самых лучших друзей у меня. Jim, can you give me my cufflinks? Okay. From the windowsill? No cameras, please. Well, gentlemen. Jim, he's a piece of work. Я много чего, как бы, делал первый раз с Андреем. A lot of sleepovers. So we'd always be like hanging out at each other's houses for a week straight, you know. Он очень часто мне приезжал. Я знаю, что маме мне не нравилось это. It was a lot of fun. It was good times. Stas is a really good friend of mine's brother, which I've known him since he was a little boy, and then we just became friends, and you know, that was that. He didn't choose the game. The game chose him. You know what I'm saying? I couldn't say no. John, he's related to Stas, so we just became friends and kind of hung out in the same crowd, so. Ну что, пришел тот день, Андрей женится, и теряем. Все хорошо, слава Богу. Вот видишь, Лена, а ты переживал. Андрей женится сегодня. Asked him to be here and share this moment, you know, with us, and be part of the wedding. Ну, самое главное, я думаю, он стал спокойнее, увереннее, думаю, сдержаннее более. Вот так. Usually I'm not the one that keeps my cool, but yesterday a lot of the moments I had to kind of just tone it down and make sure that she knows that I'm there and that everything's gonna be okay. Well, she's lost herself in him. She doesn't lost talk to in, us. Lost in love. Yeah, she's lost in love. She's lost in love. She smiles more. She gives love more. She's just more affectionate with her loved ones. And she still has like this like sparkle in her eyes when she sees him, which is good. Yeah. Yeah. She's got a sparkle in her eyes for like the whole world. You know. She's super. But nice. Mostly Andrey. He brings out the best. Mostly Andrey. Yeah. She's just better. So we don't clash. Emma, she's one of my good friends. Freeze next. Oh my god, this is Diana. Yeah, she's a good friend too. And here's Masha. And Masha, what? She's a maid of honor. Woo! We've been friends for a long time. Yeah. Since we were little. But yeah. Then you started dating Andrey, and we just yeah. And you ran away. Then you ran away. Yeah, you'll understand. I'm sure. Love.
is sacrifice. I don't know. Putting someone before you. Loving someone forever. And I think that's... I'll find out. He has sacrificed a lot for me by marrying me. No, I'm kidding. I'm not gonna cry. Real men don't cry. Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Be joyful in hope, patient in affiliation, faithful in prayer. Share with the Lord's people who you are in need. Practice hospitality. With that, I'd like to say that a successful marriage is something that you fall in love with the same person many, many times over and over again. These are cottonwoods. Yeah, cottonwood trees. Yeah, they're great. God has brought you here together to be united in His love, joined in holy matrimony with faith in God above. Let your faith guide your lives with a measure of God's grace, for this is what keeps love strong through whatever you may face. Keep building your marriage on the foundations of Christ. It will not crumble or give way through the daily pressures of life, but it will stand the test of time, growing stronger day by day. Just keep your hearts truly united, joined as one when you pray. The cord that binds your hearts will not fray or break in two. When you build your lives on God, He will walk with you. Oh man, she's beautiful. She's beautiful. I don't know what I was expecting, but it wasn't that. All these different emotions, like, I feel like I'm not even here. They've been together for over 25 years, so that makes me, you know, want to commit to something like that and be with somebody forever, you know. And that was good. Perfect. Nowadays, you don't see a whole lot of that. And I really want to keep that going. Андрейка, Слав is yours. Я с репом показал это видео. Да, покажешь, потому что он сейчас улыбается, что там. How they encouraged me? Get some with your mom and get some with your $1. Well, they prayed for me, and from their love, I've learned that. Yeah, there you go. One not everything is perfect, you and you have to sacrifice a lot. Okay, that's good. Love is. Родители дорогие, вы с Божьей помощью смогли вырастить своих детей, помогали им, советовали им, направляли их. Приходит время, когда вы сегодня вот так вот официально должны отпустить их, позволить им направлять свою жизнь. Тогда, когда они будут спрашивать вашего совета, советуйте им доброе. Продолжайте любить, продолжайте молиться. Но тогда, когда не спрашивают, можете посоветовать. Но если они не слушаются, не обижайтесь на них. Они уже новая семья. Они уже теперь становятся одним. А вас хочу попросить, напомнить вам, чтобы вы продолжали уважать своих родителей. Уважать, любить, заботиться о них. If you were falling, then I would catch you. You need a light. Here we go. Ready, one, two, three. I'd find a match. 'Cause I love the way you say good morning. And you take me the way I am. If you are chilly, you take my sweater. Your head is aching, I'll make it better, 'cause I love
Андрей – это мой сын, который, несмотря на расстояние, так получилось, что он близок ко мне. Ну, наверное, потому что я к нему. Мы часто с ним вспоминаем один случай в городе Констанца. Андрей держался всегда со мной за руку. Я попробовал как бы спрятаться от него за пальму там небольшую. И он очень напугался был. Он так испугался был и начал двигаться, бегать, искать меня. И сейчас всякий раз, когда он мне помогает, он может засвидетельствовать, правда это или нет. Я говорю, Андрей, ну хорошо, что я тебя в Констанце тогда не оставил. Конечно. Так быстро время пролетело, и как будто ты вчера еще был маленький. И вот сегодня ты такой ответственный шаг в жизни делаешь. И берешь такую большую ответственность на себя. Знаю, что мы тебя очень любим. И желаем тебе только счастья. Dude, I haven't seen this kid smile so much since ever. You guys? Oh, 9.5. Yeah. I'll only give my husband a 10. I'm sorry. Okay, so. I'll give mine a 9.75 since I'm marrying him. Wait. What would it take for it to be a 10? So it goes 9, and then 9.5 when he proposes, and then 10 when we get married. Okay. So all those guys, they're about 8s. Same. Not for me, though. Not all of them. It's different for every girl. Okay. No, but don't get us wrong. Like, they're really handsome. Ну, вы знаете, когда ему еще не было 16 лет, я был на работе, и вдруг телефонный звонок. Представляется мне полицейский офицер такой-то. Вы знаете, он, ему 16 лет нету, вы знаете, это же серьезно. Он нарушил закон. Я говорю, ну хорошо, мы будем разбираться. И я не знаю, Андрей, помнит или нет, когда ты родился, мы с мамой тебя отнесли в церковь и посвятили на добрые дела, так скажем. Чтобы ты был на добрые дела делал. И тогда, когда это случилось, нарушение, я сказал, Андрей, у тебя не получится плохое в жизни делать. Ты не будешь иметь никакого успеха. Почему? Потому что, да, ты пойдешь другими плохими людьми, они будут успех иметь, у тебя его не будет, потому что мы тебя на это не посвятили. Мы посвятили тебя на доброе. And remembering some of the moments we had when we were younger, got into a lot of trouble together. I used to babysit you and Anna, and that was fun, because we'd get into fights a lot. I'd fight him with a taburetka, and then it's okay, he got me back. Actually, one moment that I really remember vividly was when you swallowed a coin, and I was freaking out so much because I thought you were gonna die. Thankfully, I did not call the ambulance, and instead I just went to Luba's house, and I told her, and she's like, oh, it's okay, he'll be fine, and you were fine. It was all good. Another vivid memory that I have of you is when you hit me with a metal gun on my lip, and I still have that scar today. It's a wonderful reminder of, you know, our brother-sister relationship. Like, all the kind of crazy things come to mind, but today, when I saw you for the first time in months, I just, like, almost teared up for a little bit. When I hugged you, I didn't want to let you go. And I'm just really, really, really happy for you. Mariana, I'm really happy that you guys met. And I know you guys started dating after I left. And he's a different person. You know, I've known him for 16 years and he's always been a great person. I've always respected him for his ability to care and try to do the right thing. But since he's known you, I see how much more he wants to think of others and how much he wants to extend that respect and courtesy. And he always has you in mind when he's doing that. Сын мой, если сердце твое будет мудро, то порадует и мое сердце. И ты знаешь, когда мы с тобой за столом разговаривали, я не думаю, что у тебя тогда было хорошее сердце, и ты очень радовался. Правда? А сегодня ты сказал, что я радуюсь и не знаю, как отблагодарить. Ну, как ты думаешь, что еще радовался с тобой? Я тоже радовался и радуюсь с тобой. Слушай, сын мой, будь мудр и направляй сердце свое на прямой путь. Если ты будешь сердце свое направлять на прямой путь, а Марьяна, помощница,
она должна помогать ему направлять путь, а он должен тебе помогать и поддерживать. Спасибо, что дали много времени говорить. Ведущему платят, а я готов вам платить, чтобы мне еще хотя бы одну минуту дали поговорить. Спасибо. They wash away, something will stay. You are always by my side. Oh, you said you were scared. Are you still scared, or how are you feeling? No, I'm not. No, I'm really just calm and relaxed. I'm just ready for the day to go on and just make it happen. The season may change, but one thing remains. Always by my side. You hold me by and see me through love. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You are always by my side. Ну что, сейчас венчаться будет Андрей с Марьяной. Вот здесь они будут венчаться. Пожалуйста, проходите, занимайте места. Что, идем? Ну, я тебя тогда. Мы собрались здесь для того, чтобы стать свидетелями чего-то особенного, необычного, красивого. Прославить Бога, порадоваться за наших молодых друзей Андрея и Мариану. Вступаешь в брак с Марианой. Да. Ты обещаешь любить ее, заботиться о ней, защищать ее всю свою жизнь? Да, обещаю. Мариана, хочу спросить у тебя, ты добровольно вступаешь в брак с Андреем? Да. Ты обещаешь заботиться о нем, любить его всю свою жизнь? Да, обещаю. Пусть Господь благословит слова вашего обещания. Однажды в древности, когда было нашествие Персидской империи на Спарту, персидский император напал на греческие, на полуостров и приближался к Спарте, то Леонид, кинг Спарты, он собирался стать против всей этой громадной армии со своим небольшим отрядом в 300 человек. Когда прибыл к нему посол от персидского императора, он убеждал его, чтобы Леонид не глупил, а просто сдался на милость победителя, чтобы он даже не пытался воевать, потому что бесполезно. Он сказал такие слова, что
У нас лучников, только лучников у нас так много, что если все эти лучники выстрелят, то стрелы из этих луков затмят солнце. На что Леонид сказал, ну это даже неплохо, в тени нам воевать будет легче. Конечно же, все этих 300 бесстрашных человек погибли в результате вот этой битвы. Но согласитесь, когда мы слышим о героизме, героизм вызывает у нас чувство уважения, не правда ли? Знаете, вступить в брак сегодня, и не просто вступить в брак, но быть верными друг другу всю жизнь и продолжать любить друг друга всю жизнь, это героизм. Я хочу сказать, что вы герои, что вы собираетесь друг другу пообещать не просто жить рядом, не просто как соседи живут, находиться рядом, да, но быть вместе, под одной крышей, в одной семье, любить друг друга, быть верными друг другу, но и любить друг друга. Какие настоящие герои? Настоящие герои обычно смелые, самоотверженные и еще очень часто простые. Герой наш, на который нам нужно равняться, кто сделал большой вот героизм, да, это Иисус Христос. Но все равно мы живем здесь в нашем физическом теле, хочется найти какого-то человека, по которому можно равняться. Поэтому я хочу спросить у тебя, Андрей, ты хочешь быть героем для своей жены? Да. Поэтому, чтобы стать героем, нужно пример другого героя, нужно по ком-то ориентироваться. Найди себе человека, может быть, какого-то, возможно, старше, мужчину, у которого хороший, успешный брак, кто является героем для своей жены. Ориентируйся по нем. Если есть возможность, консультируйся с ним, если есть какая-то ситуация. Потому что именно это делаю и делал я. Это сильно очень помогло мне. Вместе крепните друг друга, растите друг друга, как мама твоя сказала, подтягивайте друг друга. Благословение вам. Послание к Ефесянам, 5 глава, 22 стих. Жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу. И еще, мужья, любите своих жен. Если была бы точка там, то было бы проще. Но написано, мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. В обоих случаях очень важное сравнение. Не просто повиноваться мужу, но повиноваться мужу, как Господу. Не просто любить свою жену, но любить ее точно так же, как Христос возлюбил церковь. Это непросто. Это достаточно большой, так сказать, потолок, да? То есть перед нами очень большая планка, высоко поднята. И для жены, и для мужа дано повеление, которое начинается не с того, что муж что-то получает или жена что-то получает, но муж и жена должны что-то отдать. Вот героизм в смелой отдаче себя другому. Вот этот героизм в семейной жизни, прежде всего, в смелой отдаче себя другому. Не просто поступать так, как общество считает, не просто поступать так, как модно, не просто поступать так, как, может быть, родители советуют одной стороне или другой стороне, но поступать так, как учит Бог. В этом смелость. Настоящий герой делает не просто что-то для своего собственного удовольствия, но смело идет навстречу вызову. Хочу сказать, что вы будьте героями друг для друга. Героизм не только в том, чтобы смело искать того, что принесет радость и счастье другому. Героизм еще заключается и в самоотверженной любви. Герой не фокусируется только на себе. Он или она не ищут своего удобства. Посмотрите, Иисус Христос сказал в Евангелии от Иоанна, 15 глава, 13 стих. «Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Любите друг друга». Настоящая любовь и героизм настоящей самоотверженной любви — это когда ты не просто любишь, потому что тебе кто-то что-то делает, но ты любишь того человека ради него самого. Я еще хочу сказать, что героизм брака, он заключается иногда в простых действиях повседневной жизни, а не в поисках известности. Знаете, герои тоже, они потому и герои, что они очень часто не следят за тем, вот появился ли фоторепортер на горизонте, чтобы вот в момент, когда камера уже готова для того, чтобы на виду всего мира, в известности, так сказать, сделать что-то. Да нет, настоящее геройство, оно тихо, оно скромно, оно просто. Настоящие герои просто поступают. В христианском браке героизм проявляется не столько даже сегодня, хоть я и говорю, что вы герои, что вступаете в браки согласно с основными постулатами, идеями христианского брака, но героизм христианского брака начинается, когда будни начинаются. Не только, когда праздник.
когда будни, когда вы будете наедине с друг с другом, когда вам нужно будет выполнять простые действия повседневной жизни, когда вот муж заболеет, и нужно будет позаботиться о нем, когда жена устанет, и нужно будет помочь ей справиться по хозяйству, может быть, или помочь с домашними обязанностями. Героизм вот такой простой, скромный, смиренный. Знаете, из Библии очень удивительный текст, и этот текст очень модно на свадьбах зачитывать. Послушайте. Первое послание к Коринфянам, 13 глава, 1 стиха. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. Если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет ни в том никакой пользы». А теперь послушайте качество любви, как любовь проявляет себя. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится. Пусть Бог поможет вам вот такие простые качества любви проявлять в своей жизни, чтобы ваш брак действительно был полон смелого решения исполнять то, что Бог поручает вам, самоотверженной любви и проявления вот таких простых качеств любви в повседневной жизни, без поиска какой-то известности. Настоящий герой не ищет известности. Marriage is something that takes a lot of work. You have to cultivate your love. That's only possible if you're drawing near to God and seeking His guidance and His counsel. So my desire for you both is to grow in your love for God, grow in your love for each other, and always bring everything to God in prayer, and your marriage will be blessed. We love you guys. Love is not a place to come and go as we please. House we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Я хочу напомнить всем присутствующим, что христианский брак, как он задуман Богом, это большое дело. И хочу сказать, что это даже призыв к героизму. Христианские жены и мужья, если вы просто и спокойно, день за днем, в повседневной вашей жизни исполняете повеления Писания, верны друг другу и при этом любите друг друга. Вы — герой. Пусть Иисус Христос поможет стать вам настоящими героями, потому что Он — наш герой. Иисус Христос, Он полюбил Церковь Свою. To some love is a word that they can fall into. But when they're falling out, keeping that word is hard to do. Love is a shelter. Он не просто полюбил, когда церковь была красивая, безупречная, нарядная. Он полюбил нас, когда мы были грешниками. Другими словами, когда мы были грязны, когда мы были в пороках, когда мы ничего особенного из себя не представляли, когда, более того, мы даже представляли из себя отвратительное зрелище. Христос полюбил нас. Он настоящий герой. Пусть Он поможет нам всем расти вот в таком героизме христианского брака. Аминь. Андрей, Мариана, as an expression of your heartfelt desire, I invite you to repeat these words after me. In the presence of God and before these witnesses, in the
presence of God and before these witnesses. I, Andrey. Take you, Mariana. To be my wife. I, Mariana. Take you, Andrey, to be my husband. To heaven to hold from this day forward. For better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health. In joy and in sorrow. To love and to cherish. And to be faithful to you alone. As long as we both shall live. As long as we both shall live. Amen. May God help you to keep the vows. Вы выглядите очень хорошо сегодня, и надеемся, что у вас также будет такая же красота внутренняя на протяжении вашей жизни. Я тебе хочу сказать, Андрей, береги свою жену и цени ее, дорожи так же, как ты сегодня ей. Мы когда женились, только-только поженились, и к нам в гости пришла пара одна. Они уже были женаты 5-6 лет. Они нам говорят, о, вы такие cute, вы такие lovey-dovey. Ну, вас это пройдет. Потом пришла у нас другая пара, была в гости, и они были уже долго женаты. Они говорят, о, вы такие cute, вы такие lovey-dovey. Всегда такими оставайтесь and work on it. Ищите пары, good examples, по кому равняться. Совершенству нет предела. To better your marriage. So, это наше пожелание. Как вы знаете, кольцо выполнено из, или кольцо сделано из драгоценного металла, говорит о том, что любовь драгоценна, любовь прекрасна. Кроме того, кольцо в своей форме имеет форму окружности или круга. И это тоже говорит о том, что бесконечно, круг это фигура, подчеркивающая бесконечность. Пусть ваша любовь будет большой. Долгой. Хотел бы сказать бесконечной, но хочу сказать, пусть эта любовь будет долгой, до смерти. Пусть Бог поможет вам в этом. Мы все будем просить Божьего благословения, будем молиться, пожалуйста. Слава тебе, Петро, часто. Это мучимец, домник, туда ингрежи, девяца мя. Mi-ați sănătate, la vremea cuvenită mi-ai dat familie, îți mulțumesc din suflet pentru toate, îți mulțumesc pentru copiii care Tu ne-ai dat, Doamne, îți mulțumesc pentru Iurca, pentru Dianca și acum, în acest moment, îți mulțumesc și pentru Marianca. Te rog că Tu, la început de această cale, Tu să binecuvântezi ca viața lor împreună cu Andrei, ca să fie, Doamne, lumină, în viața lor, să fie ajutor, binecuvântarea Ta, rog, Doamne, asupra lor, în înțelepciune, Doamne, slujească Ție, în frică de Tine, Doamne, unul față de altul, să se stimeze, Doamne, în dragoste, binecuvântează Tu, te rog, Iisus, ai milă, te rog, în numele lui Iisus Hristos, amin. Небесный Отец, склоняемся перед Тобой, Господи, сейчас приносим Тебе, Иисус, сердечную благодарность, Господи, за все, что посылаешь нам, Господи. Я благодарю Тебя, Иисус, за семью, за жену, за детишек, Господи. Благодарю Тебя, Иисус, что Ты помог воспитать Марианку до сего момента, Господи, в Духе Твоем, Иисус. Просим, молю, Господи, особого благословения, Иисус, благослови их. Ты знаешь их на совместную жизнь, Господи, прибудь Ты с ними, Иисус. Благослови Ты, Иисус, нас на дальнейшее время. Услышь нас, мы Тебя славить будем, мой Бог. Аминь. Аминь. Владыка неба и земли, мой Господь и мой Бог, я склоняю свое сердце пред Твоим величием в этот час и благодарю Тебя сердечно, что Ты сотворил этот день, Господи, для славы Твоей и для нашей радости, когда мы можем, Господи, радоваться вместе с нашими детьми, которые сегодня стоят перед Твоим величием для того, Господи, чтобы Ты благословил начало ихнего семейного пути. Мой Господь и мой Бог, мы благодарим Тебя за то, что Ты подарил нам некогда нашего сына, Господи, что мы могли его вырастить, Господи, за все радости и переживания, которые мы имели в нашей жизни, Господи. Благодарим Тебя, что сегодня он стоит перед Твоим величием, Господи. И просим Тебя, чтобы Ты благословил их, Господи, чтобы они ходили в страхе и в истине пред Тобою. Во-первых, Господи, чтобы они любили Тебя. Если они будут любить Тебя, иметь страх, Господи, перед Твоим величием, ходить в страхе, в истине, то они будут любить друг друга, и ихняя жизнь будет, Господи, благословена Тобой.
Мы молим и просим Тебя, даруй им силы, чтобы они могли сохранить те обещания, которые они дали сегодня пред Тобой, Господи, и пред этим народом, Господи, чтобы они могли любить друг друга, Господи, чтобы они могли в жизни своей только на Тебя надеяться и уповать. Иди с ними в путь, Господи, потому что без Тебя это очень трудно сделать, Господи. И только Ты можешь быть, Господи, ихним помощником, ихней защитой, ихней охраной. Благослови ихний путь, и да будет имя Твое прославлено Тебе, единому Богу, слава и поклонение. Аминь. Господи Боже наш, слава и благодарность Тебе за этот день, который Ты подарил мне в этой жизни. Я радуюсь, что вот я мог быть в этот час вместе с Леной и с друзьями, с нашими близкими и родными на этом месте. Господи, я переполнен чувством благодарности Тебе, что Ты некогда подарил мне жену Лену и Андрея в нашей жизни, сына нашего. И вот он вырос, он уже в совершенных летах, и он решил, вот это принял свое решение, объединить жизнь свою с Марьяной. Господи, я не только благодарен, но одно прошу, чтобы и Андрей не забыл свое обещание, и также Марьяна не забыла свое обещание, которое они дали в этот час. Я верю, что если в их семье ты будешь с ними, они будут заботиться о том, чтобы ты был с ними, то они свои обещания не забудут и исполнят их до конца. Слава Тебе, благодарение. Аминь. Аминь. Tată din ceruri, vin cu mulțumiri în fața Ta pentru jertfa care Tu ne-ai dat-o, care Tu ai făcut, Doamne. Îți mulțumesc de viața mea, Doamne. Binecuvintează Tu pe noi, cum stăm în fața Ta. Binecuvintează Tu viața noastră mai departe. Să fii Tu cu noi, să fim iubitori de cuvântul Tău. Te rog, binecuvintează pe Andrei și pe mine, Doamne. Doamne, să fiu o soție plăcută în fața Ta. Să fim iubitori de cuvântul Tău. Îți mulțumesc din întâlnirea asta, Doamne, de părinți, de familia. Să fii Tu cu dânși, să ajuți lor. În numele Tău. Amin. Господи, я благодарю Тебя за этот прекрасный день, Господь. Я, Господь, благодарю за Твою милость, которую Ты даешь мне, Господь, что Ты мне подарил Мариану, даже когда я не был достоин ее, Господи. Я благодарю Тебя за этот день, что Ты ответил на мои молитвы, Господи, что Ты мне открыл мои глаза, Господи, и принес нас друг другу, Господи, и я прошу Тебя, Ты сохрани нашу семью и будь нашим главарем в нашей семье, Господи. Я прошу Тебя, будь нашим отцом и прошу Тебя, не оставляй нас. Я за все Тебя благодарю и за этот день, Господь, и за Мариану, и за ее родителей, и за моих родителей, Господь, что они помогли нам с этим всем, и что этот день мог быть сегодня. И за все я Тебя благодарю. Аминь. Господи Иисус, мы благодарим Тебя за Твою великую любовь к нам. Мы благодарим Тебя, что Ты так много сделал для нас, что Ты отдал жизнь свою за нас, когда мы были еще грешниками, что Ты пригласил нас в церковь, что Ты основал свою церковь, и каждый из нас имеет возможность не просто слышать о Тебе где-то отдаленно, неподалеку от Тебя находиться, но стать частью Твоего народа, стать частью Божьей семьи, семьи детей Божьих, в которой Сам Отец Небесный, Всемогущий Господь и Бог является нашим Отцом.
Богом, Царем и Спасителем. Сегодня хочу поблагодарить Тебя за Андрея и Мариану. Хочу поблагодарить Тебя за их родителей, которые воспитывали их в христианской жизни. Я хочу попросить Тебя, чтобы Ты благословил Андрея и Мариану, чтобы Ты соединил их сердца, чтобы два сердца забились в едином порыве, чтобы эти сердца были соединены Тобой, Твоей благодатью, чтобы Ты жил в них и среди них, и чтобы Твоя благодать наполняла их, Господи. Я прошу Тебя, помоги им действительно испытывать это единство, единство души, духа и тела. Я прошу Тебя, Ты благослови, помоги им во всем, с чем они столкнутся в жизни. Прошу Тебя, благослови Андрея, помоги ему быть мудрым мужем и отцом семейства. Я прошу Тебя, благослови Мариану, также помоги ей быть мудрой, хорошей женой, христианкой, и также матерью семейства. Благослови, Господи, их и пошли им Твою благодать и благословение Твое, и все, в чем они нуждаются, Господи, Ты восполни, Ты пошли. Пусть Твоя благодать будет над ними, и пусть Тебе за все будет честь, хвала и поклонение Богу Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Пожалуйста, поднимайтесь. И вот сейчас особенный момент, и властью, данной Богом, и на основании поручения церкви, поместной церкви, и на основании законов штата Миннесота объявляю вас обвенчанными во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Что Бог сочетал, того человек да не разлучает. А сейчас поздравьте друг друга святым поцелуем. Пожалуйста. Yesterday, and I had to climb up like 35 feet in the air and do the backdrop, like 2 16 2x4s together, and I was carrying them up there alone and just trying to get them up there, and then I was wrong, so then I had to move them, and it was so hard and heavy, and I was just completely sweaty, but I was doing it, and I'm like, man, this is for my wife. That's what I'm doing. Во мне предстояла большая трудная неделя. Я и биточки отбивал там, и салат резал, и все. Вот такая традиция в этом городе здесь. К сожалению, вот если ты этого не делал, не готовил сам еду гостям, значит ты вот что-то неправильно в жизни вообще сделал. Не так просто женить сына. Но слава Богу, уже все позади. Сейчас одна радость осталась впереди. Да? Угу. Будем надеяться. Очень благодарен, что увидит
полный зал. Спасибо, что пришли. И я так рад, потому что я знаю Андрея опять 16 лет, и я никогда не видел его, чтобы он такой рад был, как он сейчас. Аминь. Никогда. Andrey, Mariana, we are so happy that God has brought you two together. God really bless each of you through your relationship, and I really pray that that continues through your marriage and that you guys are able to bless others through that. The more you invest into marriage, the more valuable it will become. I just wish that you, through God, build a foundation, because only through Him will you have a blessed and a very valuable marriage. God bless you guys. So just one thing for you to watch out for is, no matter how mad you get at him, he has this sort of way of smiling and laughing about it and making even the biggest issues feel like they're not so big. Никогда не забывайте, что когда у вас какие-то трудности будут или что-то, что вы всегда первые молитесь Богу, просите у Него помощь. Но не забудьте, что у вас есть друзья. Регина и Саша Ткач. Хорошо? И у вас есть вот этот стол, много-много друзей. И много-много-много-много-много-много других друзей. Семья, которая вас любит, которая будет поддерживать и молится за вас каждый день. Treasure those moments. So it... From me, I just want to say congratulations, and I wish you a long, happy, and healthy marriage. Один спрашивает мужчина у другого, ну советуется тоже, видно. Когда мне сказать моей жене, что я тебя люблю? И он ему отвечает, что перед тем, как кто-то другой скажет. Поэтому говори почаще, я тебя люблю. И на деле тоже показывает это. Mariana, you guys are awesome, and Mariana, I'm so glad that you're going to be part of our family. For the two of you, I just wanted to give you one small пожелание from the Bible. I'm the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Already you are clean because of the word that I've spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself, unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Проходя тропою жизни, можем мы не заметить, что она порой похожа на железные пути. Если сам идешь по рельсе, то теряешь равновесие, но вдвоем намного легче, держа за руки идти. Ни направо, ни налево разойтись они не могут. Рельсы две идут, слагаясь, впереди в далекий клин. Пусть ваш брак таким же будет, как железная дорога. Вы друг с другом неразрывны, жизни две, а путь один. Tried to really give your life to him completely, but the problem is you can't do that by yourself, and the only way for you to do that is for you to really abide in the vine and abide in Christ. And the moment that you lose that connection, you can't bear any fruit. If we're not bearing fruit, you know, the branches that were bad, the vine dresser just cuts them off. But for the branches that do bear fruit, He prunes them, which means that there's going to be times in your life when things will be difficult because God is working on you and He wants you to bear more fruit. Because if everything was easy and things were just perfect, it's, you know, you almost wonder, it's like, is everything all right with me? But as a loving Father, God is always working on us. So I just hope that you guys remember that when things are, you know, maybe a little bit rocky or things are tough. And just hope that you remember this passage, because it's really helped me, and I hope that it helps you too. На Бога. Пусть будет ваша жизнь крепка, как железная дорога. Из
знаешь, такая у нас была возможность встретиться с одним человеком, и они много очень лет прожили с женой своей. И мы спросили, вот мы молодая пара, вы же столько уже долго прожили, что вы нам посоветуете? И он сказал, что будьте открыты друг перед другом, ничего не таите друг от друга. That's a very, very awesome quality that I see in Andrey. And like, you know, homeboy said that you need to be transparent, vulnerable with each other because it's going to strengthen your relationship. This is the best way we can actually serve each other is by being honest with each other, because when the person hears and understands the real need, he can compliment. Есть такой стих в Библии: признавайтесь друг перед другом в проступках и молитесь за друг за друга. То есть когда-то, знаешь, ситуации какие-то, что-то случается, или, может, какие-то мысли там, или еще что-то происходит. Всегда открывайте друг другу, и будет легче намного. That's what I wish for your relationship, that you're radically honest and transparent with each other, so that together you can complement, fill each other in, and bloom, like Christ wants us to bloom. All right? Amen. Blessings. Popcorn too. No, I'm joking. Казалось, так недавно мои руки грудного пеленали малыша. И первый лепет чудных, милых звуков, и первый шаг, и первые слова, и ласковая, трепетная мама, когда-то в первый раз ты произнес, то было так давно и так недавно, как быстро ты, сынок, подрос. Где наш малыш? Я вижу здесь мужчину, к тому же не одного, а с кем-то вместе. Я вижу здесь перед нами двух любимых, двоих возлюбленных, жениха с невестой. Решил наш сын отца и мать оставить. Ну что ж, мы вовсе не в обиде. Ведь Слово Божье так вещает. Родители ведь то предвидят. Сынок, люби свою супругу. Будь с нею нежен, а не груб, как с самым немощным сосудом, как самый настоящий друг. И будь всегда с ней рядом, только рядом, чтоб, ощутив плечо мужчины, она ловила нежность взгляда и знала, что всегда любима. Пусть Бог хранит вас на дороге, которой вам идти Он начертал. Пусть счастье будет только в Боге, чтоб Он советником вам стал. Любимые, родные дети, пусть Бог всегда вас сохранит. Ему свои сердца доверьте, и Он ваш путь благословит. Да благословит вас Господь. С Богом в дорогу. Я мне бит, кумни мене луме, ну тя ма юбит. Ши тот тя ма вут май бун, ци и ю цам даруит. Мулте зиле, мулте нопци, plin să lângă tine. Te-am crescut atât de greu, dar îmi pare bine. Te mai văd și acum, micuță, printre jucării, cum te petreceam la școală, de la ea când vii. Timpul a trecut prea iute, parcă nici nu cred. Fiica mea, ea azi mireasă în acest moment. Doamne, către Tine acum rugă-mi înalți, fiică ce-o pornesc acum la drum, ia-o pe-al Tău braț. Ocrotește-o Tu, Doamne, zi de zi mereu, și Te rog, adă-i aminte și de dorul meu. Nu lăsa ca să mă uite, fă-o Tu de-i vrea să-și aducă minte adesea de iubirea mea. Legământul cel încheie cu Andrei ca azi, să le fie până la moarte, chiar de-or trece prin necaz.
Ține tu pe calea sfântă toată viața lor. Nu-i lăsa nici când, o Doamne, fără ajutor. Dă-le tu, Iisuse drag, chiar și copilaș, ca să aibă cu ce sta în al tău locaș. Pune tu cuvântul tău în al lor cămin și te rog, o Doamne bun, fă cu ei din plin. Domnul să vă binecuvânteze. Vă iubesc mult. I'm no expert at giving marriage advice, but if there's one thing I could say is to constantly love each other. Sorry. To forgive each other. And even though your husband might be a pain in the butt sometimes, to, you know, give each other space and to know when to let go and to know when to hold on. But most importantly, to support each other's goals. And whatever Andrey wants to do, whatever you want to do, and I feel that with patience, love, forgiveness, and respect, you guys will have many happy years ahead. Можно в меру быть добрым и в меру скупым, можно в меру быть умным и в меру пустым. Можно в меру смеяться и в меру шутить, но никак не получится в меру любить. Можно много стараться быть лучше других, можно ветру отдаться, пока он не стих. Можно в меру страдать, можно в меру пожить, но никак не получится в меру любить. Пойдет на крест она. Любовь она спасти нас сможет. Одна любовь одна. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь она спасти нас сможет. Одна любовь одна. Любите друг друга. На самом деле я очень рада, что появилась такая возможность, и мы сегодня приехали, и мы можем от души вас поздравить, пожелать вам огромного счастья. Берегите друг друга, любите друг друга, ищите всегда в себе самое хорошее и постарайтесь поддерживать отношения. Мы желаем вам огромного счастья. Mariana, we're really excited to gain another sister in our family. And I think by now you know you're in for a real treat with the Dorosh clan. Я очень люблю Андрейку и хочу, чтобы даже если мы сейчас уже имеем свои семьи, чтобы мы все равно дорожили нашей дружбой, потому что мы знаем, что когда уже семья есть, уже все разные свои дела. Но я хочу еще также пожелать, Андрейка, чтобы ты никогда не переставал любить Мариану, потому что я помню, когда ты мне сказал, что у тебя есть девушка, которая тебе очень-очень сильно понравилась, и я хочу, чтобы это всегда так оставалось в твоем сердце. Любите друг друга. I'm happy to have another brother in our family, so Andrey, welcome. I know you'll take good care of her. If there's anybody that deserves Mariana, it's definitely you. So God bless you guys. I love you both. Андрей меня попросил в этот вечер сказать несколько мудрых слов. В Слове Божьем всегда хватает на мудрости для нашей жизни. И мудрость – это уметь использовать знания в своей жизни. Если вы изучали Ефесянам, там говорится, как мы должны жить эту жизнь. Написано в 18 стихе. Не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь духом. И здесь апостол Павел дает нам контраст. Что происходит? Вино контролирует этого человека. Он не может уже думать четко, он не может, может быть, делать те дела, которые он бы хотел, потому что это вино контролирует все его клетки тела.
И здесь апостол Павел сопоставляет вот это слово, говорит, не упивайтесь вином, но наоборот, мы чем должны исполняться в своей жизни? Мы должны исполняться Духом Божьим. Мы должны постоянно приходить к Слову Божьему и к Богу, чтобы мы имели Дух Божий в нас. И когда мы имеем плоды Духа Божия, это одно и все, что нам нужно. Если мы не пребываем в Слове, если ты не будешь пребывать в Слове, если Марьяна не будет пребывать в Слове и не исполняться Духом, брак не будет расти. Но, как я заметил, одно прекрасное, то, что, наверное, нас всех учили с детства, читай Библию и молись. И ты знаешь, это даже работает. Я хотел вам пожелание сказать, исполняйтесь Духом не один раз, потому что один день встаешь, не так себя чувствуешь, другой день встаешь, Слово Божие читаешь, ты уже другой человек, потому что Дух Божий живет в тебе. И ты можешь относиться к Андрею правильно, Андрей может относиться к тебе, любить тебя. И вот это одно самое главное, которое я видел в браках, которое работает и помогает созидать ваш брак. So, be filled with the Spirit, read the Word every day, brother. Love your wife, that's the only way you'll be able to do it. Trust me. All right. Пришел момент, чтобы мы поблагодарили наших родителей. И я бы хотел начать с моих родителей, с моей стороны родители, потому что сейчас у меня уже их двое есть. Но я хотел поблагодарить вас, что вы меня выросли. Вы во мне не сдавались в таких моментах, даже когда я сам хотел сдаваться. И даже если я вас не всегда слушал, сейчас я очень много вспоминаю и вижу, почему вы это говорили все. И я благодарен, что, надеюсь, если Бог нас благословит с детьми, то я им буду то же самое передавать, что и вы мне передали. Ну, моим вторым родителям я бы хотел вас поблагодарить за Мариану, и что вы ее выросли, и дали мне разрешение ее от вас забрать. И что вы мне доверили ее. Спасибо. Ты ее береги, люби ее, окей? Всегда-всегда. Давай, щелкай, щелкай, звук твой.